Театральный арест радикала Масичука, погоревшего на взятке, заставил вздрогнуть весь депутатский корпус. Ведь таких, как он, под куполом больше четырех сотен. И чуть ли не про каждого депутата можно снять такой же ролик. Депутатские запросы давно стали хорошим способом дополнительного заработка практически для всех нардепов. И озвученная Шокиным сумма – копейки по сравнению с тем, сколько косят народные депутаты своими значками. Какой же он депутатский бизнес? И почему именно Масейчук внезапно стал главным злодеем? 18 сентября президент Порошенко показал свою силу. Но по принципу бей своих, чтобы чужие боялись. На рулетке президентского правосудия выбор пал не на сторонников режима Януковича, голосовавших за диктаторские законы, а на когда-то своего депутата, радикала Игоря Масичука. Притягнення Масічука до криминальной ответственности носит демонстративный характер, показовый характер для того, чтобы поставить в стіло Верховную Раду. От Генеральной прокуратуры уже давно ждали громких арестов депутатов и чиновников. Но без отмашки с банковой наша прокуратура не работает. Депутат не прикасаем, пока он в коалиции. Она подпорядкована по своей в, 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 сути администрации президента. Это управление администрации президента в сопротивлении Конституции. Обслуговывает выключено э, монарши кабинет. Обслуговывает тех людей, которые пребывают, невеликую группу людей, которые пребывают при владе, незалежно от прозвища этих людей. Но депутат Масейчук был публично обвинен и сразу же арестован прямо на рабочем месте в Верховной Раде. Минимум 100 тысяч гривен не стенато. Минимум. Депутатский бизнес, о котором и без того все знали, и ради которого многие именно и шли в парламент, впервые был вынесен в публичную плоскость. Теперь ми знаємо, по чому сьогодні депутат мінімум 100 тисяч рік нести надо. Депутатські запити, депутатські звернення це були таким суттєвим додатком до депутатського бюджету. Стандартно такса была заложена за запад, это 5 тысяч долларов. Часто эти услуги продаются в комплексе. Да? Вот даже в ролике о Масиичуке мы видели, что помимо направления депутатской запроса, вот там просили выступить с трибуны, жахнуть кого-то. Да? Масиичук стал чертиком из табакерки, одиозный и нелицеприятный, пойманный на взятке. Найти более подходящую фигуру для публичной казни избирательного правосудия было сложно. Для цього ці Масячуки є дуже зручною фігурою. По перше, він одіозний, це ну дійсно такий собі фрик, постійні скандали, постійне порушення громадського порядку, постійні факти поведінки, яка, ну скажімо, прямо несумісна з поведінкою представника влади. Сегодня в стенах парламента задерживать можно практически всех народных избранников. Ведь с депутатов, взяточников легко можно сформировать конституционное большинство. 970. Именно поэтому во время выступления генпрокурора Шокина все депутаты втянули шеи, ожидая услышать свою фамилию следующей. Многие депутаты вчера в сессионном зале напряглись, вот когда Виктор Шокин начал свое выступление. А многие, я думаю, подумали на себя. Но если по такой схеме работают почти все, то почему меч избирательного правосудия обрушился на Масичука? Ведь папка в генпрокуратуре найдется на многих. И когда нужно, с этой папки будет сдута пыль. К примеру, видео получения взятки Масичуком пролежала в органах несколько месяцев. Если Масичуку взял хабаря, почему они его не затримали прямо на месте, когда он брал этого хабаря? До этого Масичуку спускалось с рук все. Драки с депутатами, избиение журналистов. Его поведение было достойно наказания и справедливого суда. Но пока радикальная партия была в обойме президентской коалиции и голосовала правильно, прокуратура молчала. Когда радикалы вышли из коалиции, отказавшись поддержать изменения в Конституцию, парламенту решили показать, что на Банковой хватит смелости усмирять непокорных. Команду фальсифицировать криминальные справы против меня, против других народных депутатов, дав особисто Петро Порошенко. При поддержке ОПА Блока Порошенко сумел продавить положительный исход голосования, вслед за которым на Донбассе установилось затишье. І ця передишка на Востоке дала президенту час навести порядок в парламенті, ведь скоро йому вновь понадобиться конституційне більшиство. Але найголовніше, що зроблять висновок інші фракції, тому що таких мусічів є крізь. Чи до тих пір, доки перебуваєш в коаліції під орудою адміністрації президента, буде все нормально, можеш робити все, що завгодно. Як тільки э, стало работать, какие-то мокраные заявы. Будь ласка, в нас. Показательная порка радикалов должна стать сигналом для пока еще входящих в коалицию, батькивщины и самопомощи. Единственное, что от них требуется, это поддержка президентских инициатив, синхронное голосование и периодическая покорность. Избирательная ФЕМИДА и ручная прокуратура должна поставить на место тех, кто до сих пор сомневался в правильности президентских инициатив. Правосудие не бывает выборковым. Воно або е, або его не Правосудие, выборковое правосудие, называется беззаконие. Без ответа теперь остаются вопросы. А если бы радикалы не вышли из коалиции, появился бы ли Шокин на трибуне Рады и был бы арест Масичука? Или ему и дальше разрешили бы воровать и скольким депутатам теперь хватит смелости выходить из коалиции. И кто, боясь перспективы стать сокамерником Масичука, теперь, сломя голову, готов бежать в президентское большинство? А главное, на какие еще шаги готов пойти Порошенко ради укрепления своей вертикали власти?